Аллилуйя. Лабас ритас божнича. Лабас ритас. Прашому жимкит саво вятас. Ir kol jūs randat savo vietas, aš noriu perskaityti rašto vietą. Čia bus laiškas efeziečiams. Brangieji, mes atėjom į Dievo namus. Mes atėjom susitikti su Dievu. Mes ateinam pažinti Dievą. Ir Dievas tikrai nori, kad mes tai darytumėm su atvira širdimi, su paklusnumu. Ir žiūrėkit, ką sako raštas. Laiškas efeziečiams, aš labai atsiprašau. Efeziečiams 2:4. Bet Dievas apstus gailestingumo, iš savo didžios meilės, kurią mus pamilo, mus, mirusius nusikaltimais, atgaivino kartu su Kristumi. Malonė jūs esate išgelbėti. Kartu prisikėlė ir pasodino danguje Kristuje Jėzuje. Ir žiūrėkite dar kitą vietą. Kad galėtumėte suvokti kartu su visais šventaisiais, kas yra plotis ir ilgis ir gylis ir aukštis, ir pažinti Kristaus meilę, kuri pranoksta pažinimą, kad būtumėte pripildyti visos Dievo pilnatvės. Brangi bažnyčia, Dievas tikrai nori daryti mūsų tarpe stebuklus. Jis nori apreikšti save. Jis nori šiandien prisiliest prie kiekvieno. Jis nori tau parodyti šiandien tos šaltinius, iš kurių tu gali semti tą gyvąją vandenį. Tu gali semti gyvenimą į savo gyvenimą. Brangieji, aš noriu dar truputį pasakyti. Mes ateinam į bažnyčią prislėgti. Kitą kartą mes ateinam jau pamatęs, kad tas gyvenimas, tas pasaulis mūsų tiesiog ne tik tai kankina, bet jis nori mūsų nužudyti. Tos problemos spaudžia. Kažkokios tai depresijos, kažkokios tai reikalus gyvenime, kurie, tu matai, kad tu esi jau nugalėtas, kad šis pasaulis tave nugalėjo. Bet brangus mano, atėjęs į bažnyčią, aš noriu, kad tu pirmiausiai žinotum, kad čia Dievas per savo dvasę nori pakeisti tavo gyvenimą. Ir jis nori, kad tu bažnyčioj ne tik tai nugalėtum tos problemos, bet tu būtum tas, kuris nugali tą dvasę, per kurią tu buvai anksčiau prislėgtas. Kad tu galėtum iš čia išeiti kitoks. Ir jau ne tu bėgtum, bet velniai nuo tave bėgtum. Amen. Ir Dievas tai nori tau duoti. Ir Dievas tai yra paruošęs tau per Jėzų Kristų, per savo malonę. Ir jis sako šiandien, pažinkite, ieškokite, belskite ir gausite ir surasite ir turėsite kitą gyvenimą. Brangi bažnyčia, ieškokime Dievo. Garbinkim Dievą. Jis yra mūsų atsakymas. Jis yra mano gyvenimas. Jis yra mano amžinybė. Ir aš jį garbinsiu, nes jo žodžio aš tikiu. Aleliuja. Aleliuja. Garbinam Dievą. Ačiū tau, Tėve, ačiū tau, Tėve, kad tu, Tėve, duodi malonę mums susirinkti čia šį rytą, Tėve. Atiduoti šlovę tau, karalių, atiduoti šlovę tau, vienintelis Tėve, Tėve. Ačiū tau, Tėve, tau tekyla visas gyrius ir šlovė, Viešpatie. Būk išaukštintas ir šį rytą, Tėve. O, Tėve, prabūdink mūsų dvasę, Tėve, prabūdink mūsų dvasę šlovinti ir garbinti tave, Tėve.
tai kyla tau visus gyrius ir padėka tėvė. Halleluja. Halleluja. Tau gyrius ir padėka, Jėzau. Tau gyrius šlovė iš mūsų širdžių. Tau gyrius ir padėka, tau gyrius. Tau gyrius šlovė iš mūsų širdžių. Tau gyrius ir padėka, Jėzau, tau gyriu. Tau gyrius šlovė iš mūsų širdžių. Tau gyrius ir padėka. Tu reikalingas mums šiame gyvenime, Viešpatie. Jėzau, tu reikalingas mums ir tavo buvimas visada, Jėzau. Tu esi mums viskas, Jėzau, tu esi mums viskas, Jėzau. Tau gyrius ir padėka. Tau gyrius šlovė iš mūsų širdžių. Tau gyrius ir padėka, Jėzau, tau gyrius. Tau gyrius šlovė iš mūsų širdžių. Tau gyrius ir padėka. Tu reikalingas, reikalingas gyrius šlovė iš mūsų širdžių. Tau gyrius ir padėka. Tu reikalingas mums šiame gyvenime, Viešpatie. Jėzau, tu reikalingas mums ir tavo buvimas visada, Jėzau. Tu esi mums viskas, Jėzau, tu esi mums viskas, Jėzau. Jėzau, tu esi mums viskas,
iš mūsų širdžių tau gyris ir padėka. Tau gyris šlovė iš mūsų širdžių tau gyris ir padėka. Tau gyris šlovė iš mūsų širdžių tau gyris ir padėka. Tau gyris tau. Tau gyris šlovė iš mūsų širdžių tau gyris ir padėka. Jėzus.
Тебя, ты швантес, Иезу, Иезу, Господь, Иисус, курес дангу, Жена, Юра, Иржвейждес, Таво состас укштивесе, О, Дева, гарбинам Таве, Dieve esantis aukščiau visų, Tu šventas, šventas, giedok, didybę tavo skelbė visada. Tu šventas, šventas, Anksti rytą atsikėlęs, džiaugsiuosi tavo šviesa, kurią man dovanojai šiandien, kuri man šviečia tamsoje. Dieve esantis aukščiau visų, Tu šventas, šventas, didybę tavo skelbė visada, Jėzu, Tu šventas, šventas, Dieve esantis aukščiau visų, Tu šventas, šventas, Dieve esant galbė visada, Jėzu, Tu šventas, šventas, Dieve esantis aukščiau visų, Žemės ir dangus. Aleluja, giedam Dievui, žemės ir dangus. Aleluja, giedam Dievui, žemės ir dangus. Aleluja, giedam Dievui, žemės ir dangus. Dieve esantis aukščiau visų. Tavo skelbė visada, Tu šventas, šventas, Dieve esantis aukščiau visų. Tu šventas,
ищу visų tu šventas šventas dyba tavo skelbė visata tu šventas šventas Dieve esantis aukščiau visų Tu šventas Šventas Didybė tavo skelbia visata Jėzau Tu šventas Šventas Tavo skelbė visada Tu šventas Šventas Dieve esantis aukščiau visų Tu šventas Šventas Dieve tavo skelbė Tu šventas, šventas. Yeah.
Tavo vardas kaip medus, Jėzus, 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 Tavo dvasia. Tavo dvasia, vanduo mano sielai, Jėzus. Tavo vardas medus man lūpose, tavo žodis nukreipia mano jausmus. Tavo dvasis nukreipia mano jausmus. Jėzau, aš myliu, aš myliu. Tavo vardas medus man lūpose, tavo dvasios vanduo mano sielą. Tavo žodis nukreipia mano jausmus. Jėzau, aš myliu, aš myliu. Nukreipia mano jausmus. Jėzau, aš myliu, aš myliu. Tavo vardas medus man lūpose, tavo dvasios vanduo mano sielai. Tavo žodis nukreipia mano jausmus. Jėzau, aš myliu, aš myliu. Tavo vardas medus man lūpose, tavo dvasios vanduo mano sielai. Tavo žodis nukreipia mano jausmus. Jėzau, aš myliu, aš myliu. Sola ya vo ya la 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 e je masoya ki ele kodokia bazaya ye vo ki chiu e la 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 la
Prieš tavo į vardą
gerumui nėra ribų. Kiekvieno ši žemėje prieš tavo į vardą nusilės ir tautos galybę tavo matys. Ir tautos galybę tavo matys. Ir tautos galybę tavo matys. Aleluja. Ir tautos galybę. Tavo matys, tautos galybę tavo matys, o Jėzau, vlada masalė, tautos galybę, Jėzau, tavo galybę visos tautos matys, o tėve tavo vardas bus išaukštintas visoj žemė Jėzau. Cura da sura la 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 lei ai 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 ora Gesù dicta vienna dicta vienna tu vieno tu da vienna mo Gesù so garbėta per amžius. Gyrus didybę šlovė, garbėta per amžius. Gyrus didybę šlovė, garbėta per amžius.
neke, la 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 la. Gyrius didybę šlovė ir garbė tau vienam, tau vienam per amžius. Jėzu, Jėzu, Jėzu. Gyrius, gyrius, gyrius. Didybę šlovė ir garbė tik tau mano viešpatie. Jėzu. Ja la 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 de. Gyrius Dieve šlovė, būk išaukštintas Tėve, būk išaukštintas Tėve, būk pagarbintas Jėzau, būk pašlovintas, būk Jėzau, Jėzau, būk pagarbintas, tavo vardas bus išaukštintas. Jėzau, rasu, Jėzau, la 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 su, tik tau mano tėve, tik tau šlovė, tik tau vienam garbė, Jėzau, būk pagarbintas, būk pašlovintas, būk pagarbintas. Jėzau, tavo, tavo, tavo šlovė, tik tau, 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 Jėzau. Tavo meilė liejasi čia, tėve, tavo buvimas, tėve, mes laukiam tavęs, Jėzau. Jėzau, mums reikia tavo buvimo. Jėzau, būk čia, būk šalia tėve. Jėzau, mes laukiame tavęs, Jėzau. Yra la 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 la. Jėzau. Atnešim tau, gyriu tėvę, tau visą šlovę tėvę, tavo vardas tėvė, te būna išaukštintas tėvė, tau te kyla visą šlovę tėvė, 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 būk pagarbintas tėvė, tau visą šlovę tėvė, tau visą garbę tėvė, tėvė, tu čia, tu čia, tu tėvė, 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 tu šalia viešpatie. Tėve, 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 būk pagarbintas, šventoji dvasia, mes laukiam tavęs, tėve, mes laukiam tavęs, gera mūsų, la, lėla, būra, la, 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 gera la, mūsų, kelia jau būra, la, la, jė, būra, da, gavas, gūra, gera, dėra, jė, tau mano viešpatie brangus, o Jėzau, tėve tavo buvimas tebūna šioj vietoj, o tėve tavo šventoj dvasia liejasi, Jėzau, tėve, jei, la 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 la, mes garbinam tave, šlovinam tave, o Jėzau. Oh,
Pakviesim dabar vaikus. Mes laiminsim bažnyčią mūsų vaikus. Haleliuja. Prašom, vaikai, ateikit čia. Šiandien mes turim tikrai nemažai vaikų, kurie dar yra labai maži, kaip yra, va, vaikai ateina pas Dievą. Gerai, stovėkit, gerai? Bažnyčia, palaiminkim. Dieve, ačiū Tau už mūsų vaikelius. Jėzaus Kristaus vardu mes laiminam mūsų vaikus, Dieve. Ir mes pranašaujam į jų gyvenimą. O Dieve, Tavo drąsą. Tegul jie būna stipri ir drąsus. Pusky они будут тверды и мужественны. Пускай на них сойдет дух Иисуса Навина. О, Деве, ачу Тау, мяс лайминам вайкус. Дух Иисуса Навина. О, пускай сойдет на них. Пускай они сегодня, Бог, они пускай сегодня бодрствуют. О, в шатрах Твоих. Пускай они сегодня ищут лица Твоего. Пускай они сегодня ищут Твоего прикосновения. Пускай сегодня ихние сердца, ихние жизни, ихние цели, пускай они будут, о Господь, в доме Твоем. Пускай они будут в доме Твоем. Пускай они пребывают, Господь, и пускай на них сойдет, о Дух, Дух Иисуса Навина. О, дух твердости и мужества, тягул нуженга двася, стиприбес, о, Деве, халилюя, халилюя, мяс лайминам вайкус, Деве, о, тягул я ешко тавес, тягул я буна сустипринти, тягул я буна драсус, тягул я буна дел вешпатес, драсус, о, Деве, ачу тау, ачу тау, мяс лайминам, Езаус Христос варду, амен. Ачу юмс, вайкей. Būkit palaiminti ir prašom, eikite į savo mokyklėlę. Ačiū Jums, šlovintojai, super, geras šiandien šlovinimas. Ir aš dabar norėčiau pakviesti, prašom, prisėskit mūsų svečią. Mes turim bažnyčioje iš Living Izraelio svečią ir jis nori pasidalinti žodžiu. Мы сегодня имеем гостя, он уже у нас, может, и надолго будет, из Living Israel, Живой Израиль, и он поделится словом. Мы приглашаем вас, Глеб, пожалуйста. Да, слава Господу. Знаете, хочу, во-первых, ну, обратиться к группе прославления. Действительно, низкий поклон вам. Знаете, посредством вот этого вот прославления и той хвалы, которая сегодня звучала с нашего сердца, мы прорвали небеса. Мы вошли в святое святых. Бог помазал нас своим присутствием. Бог благословил каждого из нас здесь сидящего. Нам осталось только
Mums liko tik tai сесть у его ног. Сесть при его кою. И послушать его. Ir paklausyti jo. Да, наш Бог живой. Mūsų Dievas gyvas. Наш Бог живой, он всемогущий. Mūsų Dievas gyvas, jis visagalis. Да, слава Иисусу. Шлове Иезуе. Знаете, когда мы были в Германии на миссии, kai mes buvom misijoje там тоже было прославление, но там taip pat buvo šlovinimas. Я ощущал себя, bet aš jaučiausis, как будто бы я нахожусь на концерте. Kaip, kad lyg tai aš koncerte esu dalyvauju. Но здесь я сегодня пережил, bet šiandien aš čia pergyvenau, что я нахожусь в прославлении Бога. Kad aš randuosi Dievo garbinime. Да, Бог сегодня благословляет каждый язык. Dievas šiandien laimina kiekvieną tautą, kiekvieną kalbą. Давайте, наверное, коротко помолимся. Dabar trumpai pasimelskim. Как говорится, склоним наши голову, откроем наши сердца. Нулинксим свою голову и отверсим свою сердце. Скажем, дорогой Отец Небесный. Скажем, дангишкас Теве, брангусис Теве. Мы благодарны, что ты mes dėkojam, kad tu посетил нас сегодня. Aplankei mus šiandien. Мы благодарны, что Дух Святой сегодня действует здесь. Mes dėkojam, kad Šventoji Dvasia šiandien čia veikia. Мы благодарны, что мы находимся в Твоем помазании, Господь. Mes dėkingi, kad mes randamės Tavo patepime. Мы благодарны, что ты ходил среди нас dėkojam, kad tu и касался наших сердец. Vaikščiai ir lietei mūsų širdis. Я прошу Тебя, Отец Небесный, aš prašau tavęs, dangiškas tėvė, чтобы Ты благословил то слово, которое сегодня есть в моем сердце. Kad tu palaimintum tą žodį, kuris yra šiandien mano širdį. Я прошу и молю Тебя, чтобы Ты помог мне донести эту мысль. Aš prašau, kad tu padėtum man atnešti во имя Иисуса Христа. Jėzaus Kristaus vardu. Аминь. Аминь. Слава Иисусу. Шлове Иезуе. Знаете, хотелось бы сегодня говорить о свете. Norėtųsi šiandien kalbėti apie šviesą. Не о этом свете, не apie šitą šviesą, который сегодня светит вот в этих вот лампочках. Šiandien šviečia va šitų лампочек. Мы знаем, что этот свет, который сегодня светит здесь, в нашем зале, mes žinom, kad šita šviesa, kuri čia salėje šviečia, он освещает наше внешнее. Ji apšviečia mūsų išorę. Благодаря вот этому вот свету, который мы видим, dėka to šviesos, kurią mes šia matom, мы сегодня можем увидеть, mes šiandien galim pamatyti, как мы выглядим, kaip mes atrodom, как мы смотримся, kaip mes žiūrim, во что мы сегодня одеты, ko mes šiandien pasirengę, и так далее. Ir taip toliau. Но я хотел бы сегодня поговорить о том свете, который сегодня живет внутри нашей церкви. Bet aš šiandien noriu pakalbėti apie tą šviesą, kuri šiandien и внутри нашего сердца. Mūsų bažnyčios viduje ir mūsų širdyje. Я хочу, чтобы мы сегодня взяли за основу стих Евангелия от Иоанна, 8 глава. Йоно Евангелие, 8 скирюс. 12 стих. 12 лута. Опять говорил Иисус к народу и сказал им. Jėzus vėl prabilo tautai. Я свет миру. Кто последует за мною, тот не будет ходить во тьме, но будет иметь свет жизни. Aš pasaulio šviesa. Kas seka manimi, nebevaikščios tamsoje, bet turės gyvenimo šviesą. Знаете, в оригинале написано, что оригинале parašyta. Я есть свет этому миру. Aš esu šviesa. Если Бог говорит, что он есть, jeigu Dievas sako, kad aš esu, значит, он есть сегодня, reiškia, jis yra šiandien, вчера, vakar, и вовеки тот же. И per amžius tas pats. Бог говорит, что я есть Dievas альфа sako, и омега. Aš esu альфа и начало омега, и конец. Pradžia ir pabaiga. Я есть сущий. Aš я вседержитель. Aš visagalis. Бог много говорит нам в Писании, что я есть. Dievas daug savo raštuose sako mums, kad aš esu. Я есть пастырь добрый. Aš esu gerasis ganytojas. Я есть путь, истинная жизнь. Aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas. Но я бы хотел бы сегодня поставить акцент на том, что он говорит именно в этом стихе. Bet norėčiau šiandien akcentuoti tai, ką jis kalba šitoje eilutėje. Я есть свет этому миру. Aš esu šviesa šitam pasauliui. Он сегодня тот свет, jis šiandien ta šviesa, который сошел на эту землю, kuri atėjo šitą žemę, ради того, чтобы просветить нас, dėl to, kad apšviestų mus, чтобы показать нам, kad parodytų mums, всю ту сущность греховную, visą tą nuodėmės esybę, которая есть сегодня в каждом из нас, kuri yra šiandien kiekviename iš mūsų, и посредством этого света, ir dėka to šviesos,
мы сегодня видим, что есть внутри нас каждым. Мы видим, что благодаря этому свету, в который мы уверовали, наша жизнь стала кардинально меняться. Мы стали преображаться в Христа. И посредством этого света Бог вытесняет всякую тьму, которая сегодня есть в нашем сердце. Я благодарен Богу за тот свет, который я принял. Потому что в той тьме, в которой я находился, сегодня страшно и стыдно говорить. Ты делал грязные, нехорошие дела. Дарей tokius nešvarius, bjaurius darbus. Но благодаря этому свету šviesos, он выдернул тебя по своей милости из этой тьмы. Из этой тьмы. Из тос тамсос. И сегодня показал себя. Ir šiandien parodė save. Бог говорит, что я есть sako, свет этому миру. Aš esu šio pasaulio šviesa. Я пришел сюда aš atėjau čia для тебя. Dėl tavęs. Чтобы просветить тебя. Когда обшвещу тебя. И знаете, пришло такое понимание, что чем ближе ты к свету, тем больше ты понимаешь, насколько ты греховен. Да, что сегодня делает этот свет внутри каждого из нас. Если сегодня я посмотрю себя, на себя 4,5 года назад, там была тьма, здесь сегодня свет, который я принял в свое сердце. И благодаря этому свету я сегодня имею исцеление своей души. И этот свет сегодня работает внутри меня и внутри каждого из нас. Да, это всесильный свет. Это всемогущий свет. Во свете сегодня мы можем видеть правду, Божью правду. Во свете Его мы сегодня можем услышать то Слово, которое Он сегодня посылает ради каждого из нас. Да. Наш Бог могущий. Каждый из нас сегодня может посмотреть и увидеть все те изменения и перемены, которые сегодня происходят внутри нас посредством этого света. В Евангелии от Матфея, в 5 главе, написано, Иисус уже здесь непосредственно обращается к нам и говорит, 14 по 16 включительно стихи. Вы — свет мира. Не может укрыться город, стоящий наверху горы, и зажегший свечу, не ставят ее под сосудом, но на подсвечнике и светит всем в доме. Тогда светит свет ваш пред людьми, чтобы они видели ваши добрые дела и прославляли Отца вашего Небесного. Jūs esate pasaulio šviesa. Neįmanoma nuslėpti miesto pastatyto ant kalno. Ir niekas uždegęs žiburį nevožė jo indų, bet stato į žibintuvą, kad šviestų visiems, kas yra namuose. Taip te šviečia ir jūsų šviesa žmonių akivaizdoje, kad jie matytų jūsų gerus darbus ir šlovintų jūsų tėvą, kuris danguje. Бог говорит, что Он пришел и вошел в нас своим светом. Dievas sako, kad jis atėjo ir įėjo į mūsų savo šviesą. И сегодня мы являемся светом для этого мира. Esame šviesa šitam pasauliui. Бог предназначил нам Dievas paskyrė mums большую работу, didelį darbą, чтобы мы kad mes этим светом ta šviesa приготовили сердца людей paruoštumėm žmonių širdis к пришествию Иисуса Христа. Jėzaus Kristaus atėjimui.
И Бог дал нам сегодня такую силу. Ir Dievas davė mums tokią Бог jėgą. Озарил нас сегодня таким светом. Dievas apšvietė mums šiandien tokią šviesą. И Он говорит, чтобы этот свет сегодня ir jis sako, kad šita šviesa šiandien светил перед людьми. Те швечи прежде. Чтобы žmonės, эти люди сегодня, kad tie žmonės šiandien, для которых мы посланы, dėl kurių mes pasiųsti, видели наши добрые дела, matytų mūsų gerus darbus, и прославляли за это Отца Небесного. Ir šlovintų už tai dangišką tėvą. Добрые дела. Geri darbai. В чем же они заключаются сегодня? Kur jie yra, iš tiesų? Если мы вспомним того самарянина, jeigu mes prisiminsim tą самарянина, который шел, kuris и обратил внимание на этого больного, ir atkreipė dėmesį į он совершил большое и доброе дело. Jis padarė labai gerą он взял его, посадил на осла и отвез его в гостиницу. Ant asilo ir он заплатил за него. Į viešbutį, užmokėjo už jį. Сегодня в нашей жизни мы можем тоже делать добрые дела. Šiandien savo gyvenime mes galime taip padaryti gerus darbus. Добрые дела, они могут проявляться сегодня во всем. Ir jie gali būti padaromi visame kame, visur. Слово говорит, чтобы мы наипачи делали добрые дела друг другу kad по вере. Visų pirma, чтобы мы наипачи по вере делали gerus darbus savo namišti, tikėjimo namiškiams. Они могут сегодня быть во всем, правильно? Ir jie gali šiandien būti visur. Добрые дела. Geri darbai. Перевести бабушку через дорогу. Pervesti senelę per или еще что-то. Ar dar kažką. И видя это сегодня, ir люди будут прославлять Отца Небесного. Tai matydami žmonės, jie šlovins dangiškąjį tėvą. В которого мы сегодня уверовали. И kurį mes šiandien patikėjome. Да, Бог дал нам сегодня такую возможность. Ir Dievas davė mums šiandien tokią galimybę. Есть еще один персонаж. Dar vienas yra personažas. Из Библии. Iš Biblijos. Который называл себя одним из наименьших апостолов, поводинал себя вену который был из фарисеев, да? Апаштол, из бува, из фаризеев, гонитель церкви Божией, Павел. Божинчас персекиотуес, ты Паулюс. Помните, когда он шел в Дамаск и нес письма, да? Atsimenat, kaip jisai keliavo į Damaską, veždamas laiškus? И ему явился свет. Ir jį apšvietė šviesa. И он сказал ему, Господи, pasakė, Viešpatie, кто ты? Kas tu? Что ж ты гонишь меня? Kodėl, o, и Иисус sakė, сказал ему, что ж ты гонишь меня? Kodėl tu mane persekioji? Знаете, что я в этом увидел? Žinot, ką aš tame pamačiau? У Павла произошла личная встреча с Богом. Paulius asmeniškai susitiko su Viešpačiu. Как необходима она нам сегодня. Ir это личная встреча с Богом. Mums, tai šiandien, tas asmeniškas susitikimas su Viešpačiu. Вы заметили, что посредством этой личной встречи с Богом jūs pastebėjote, kad būtent dėka tokio susitikimo Павел, во-первых, ослеп на три дня. Paulius, visų pirma, apako trim dienom. Я думаю, в эти три дня Бог конкретно работал с его сердцем. Aš manau, kad per tas tris dienas Dievas konkrečiai dirbo su jo širdimi. Бог переворачивал его. Dievas tiesiog apverdė ten viską. И когда он открыл глаза, ir kai jis atvėrė akis, он увидел мир jis pamatė, совершенно другими глазами. Pasaulį visiškai kitomis akimis. И всю ту мудрость, которую он имел, ir и все те знания, išmintis, tos žinios, kurias jis turėjo, Бог развернул ее во славу свою. Dievas jį apgręžė į savo šlovę. Какая сила сегодня есть у нашего Бога? Ir kokia jėga šiandien yra mūsų Dievo. Павел сегодня хороший персонаж для нас. Paulius geras personažas mums. У него есть чему поучиться. Iš jo yra ko pasimokyti. Я говорю сегодня к тому, что каждому из нас сегодня нужна личная встреча с Богом. Kiekvienam šiandien iš mūsų reikalingas tas asmeninis susitikimas. Она просто необходима нам сегодня. Tai būtina mums šiandien. Если мы хотим сегодня развернуться на 180 градусов. Jeigu mes norime apsigręžti 180 laipsnių. И пойти к тому свету, который сегодня светит впереди нас. Ir eiti į tą link tos šviesos, kuri šviečia prieš mus. Мы должны сегодня дать возможность этому свету. Mes turim šiandien duoti galimybę šitai šviesai. Очищать нас, обвалить мус, обличать нас, кальтить, наставлять мус, нас, угдить мус, сокрушать нас tiesiog, и приготавливать наши сердца для встречи с Ним. Мусу ширдес, и рощти мус, сустикимой су Юа.
Если мы сегодня хотим во всей полноте увидеть Бога, наши сердца сегодня должны быть открытыми для Него. Мы каждый день должны прилагать усилия для того, чтобы найти Его присутствие. Для того, чтобы наполниться и Духом Святым. И выйти в этот мир. И явить свет этому миру. Чтобы люди, видев наши добрые дела, прославили за это Отца Небесного, того Бога, в которого сегодня мы уверовали, того Бога, который сегодня даровал нам новую жизнь, в того Бога, который сегодня записал наши имена в книгу жизни. Слава Тебе, Господь! Да, спасибо Тебе, Господи! А что ты вешпати? Дальше написано, что в этой же 8 главе Иисус ставит акцент и говорит, кто последует за Мною, тот будет иметь свет жизни. Тоже немаловажный аспект сегодня для нас, друзья. Он сказал нам, что Он есть свет этому миру. Но в то же время Он подчеркивает нам, что кто последует за Ним, тот не будет ходить во тьме, а будет иметь свет жизни. Давайте посмотрим на Его первых учеников. Андрей, Петр, Андреюс, Петрес, и Яков, Йокубас, которых он просто сказал, оставь все, палик виска, и следуй за Мной, ир сек манеми, и будешь иметь жизнь. Ир туреси гивенима, и я сделаю вас ловцами человека. Ир аш подарисю юс жмоню жвеейс. Я думаю, когда Бог сказал им это, аш головою, кай Девас пасаке им тай, в этих словах была большая сила. Шитосе жочес буа диделе яга. И как важно нам сегодня услышать это. Ир кайп мумс варбу жгирсти тай шенден. Бог сегодня говорит нам, Девас сако шенден, если ты хочешь последовать за Мной, эйгу ту нори секти мани, то оставь все. Ты палик виска. И будешь иметь свет жизни. Ир туреси гивенимо швеса. Они оставили все. Я палико они виска. Бросили все. Я мете виска. Но тот голос, который они услышали, бет тас балсас, курий я ижгирдо, он заманил их. Jis tiesiog pagavo juos. В этом слове они что-то увидели и пережили. Tame žodį jie kažką pamatė ir pergyveno. Я думаю, сердца их не приготавливались для того, чтобы услышать эти слова. Аж понял, как чирдис юбо ее урощемос, как те ижгирсту та жоди. Они бросили все и последовали за ним. И тогда я мяты виска и вся, ну всякие ей. Как важно нам сегодня как шенден быть сварбу, последователями будь посекейс, того секейс, учения, то мокимо, которое преподает нам сегодня Христос. Как важно нам сегодня быть последователями того слова, которое сегодня есть Kaip mums в наших руках. Посекейс то жоджо, кури шенден ира мусу ранкосе. Это слово сегодня, оно жодис действительно нас направляет. Шенден, жодис, если штесу мус нукрепе. И это слово, оно действительно дает нам сегодня откровение. Ир та жодис, если штесу дуода мум апришкима. То откровение, в котором сегодня мы нуждаемся. Та апришкима, курю мум шенден рейке. Для того, чтобы там, кад последовать за ним. Сектумем юа. Я хотел бы еще один аспект приоткрыть. Знаете, это в Марка. Маркос Евангелие. И тут написано с 17 стиха. 9:17. Когда выходил он в путь, Иисус, подбежал некто, пал пред ним на колени и спросил его: «Учитель, благий, что мне делать, чтобы наследовать жизнь вечную?» Иисус сказал ему: «Что ты называешь меня благим? Никто не благ, как только один Бог». Спешу, Маркос 10:19. 10 глава Марка, 17 стих. Ну, 17 силутес. Я дальше прочитаю, да? «Знаешь заповеди: не прелюбодействуй, не убивай, не кради, не лжесвидетельствуй, не обижай, почитай отца твоего и мать». Он же сказал ему в ответ: «Учитель, все это сохранил я от юности моей». Иисус, взглянув на него, полюбил его и сказал ему: «Одного тебе не достает. Пойди, все, что имеешь, продай и раздай нищим, и будешь иметь сокровища на небесах, и приходи, последуй за Мною, взяв крест».
Jėzui išeinant į kelią, vienas žmogus pribėgęs puolė prieš jį ant kelių ir klausė, gerasis mokytojau, ką turiu daryti, kad paveldėčiau amžinai gyvenimą? Jėzus jam tarė, kam vadini mane geru? Ne vieno nėra gero, tik vienas Dievas. Žinai įsakymus, nesvetimauk, nežudyk, nevok, melagingai neliūdyk, neapgaudinėk, gerbk savo tėvą ir motiną. Tas atsakė mokytojų, aš viso to laikausi nuo savo jaunystės. Jėzus pažvelgęs į jį, jį pamilo ir tarė, vieno dalyko tau trūksta, eik, parduok visą, ką turi, išdalink vargšams ir turėsi turtą danguje, tada ateik, paim kryžių ir sek paskui mane. Po šių žodžių jis nuliūdo ir nusiminęs pasitraukė, nes turėjo daug turto. Jėzus apsidairė ir prabilo į mokinius, kaip sunkiai turtingi įeis į Dievo karalystę. Как важно нам сегодня не быть этим некто, kaip svarbu mums nebūti который сегодня tokiais, называет учителем благий, благий, добрый, добрый, kurie vadina тем, который сегодня исполняет эти заповеди, gerasis mokytojau, bet тем, который сегодня Тем, кто сегодня... Он спросил его, что же мне делать, чтобы унаследовать жизнь вечную? Иисус сказал ему, соблюдаешь ли заповеди? Тот сказал, да, от юности моей. Иисус, взглянув на него, сказал ему, полюбив его. Иисус, пожиреясь и помате, его... и спамило его. И бутент, если калба апе тос... Žmonės, kurie vadina mokytojų geruoju ir kurie sako, kad aš darau visą tai nuo jaunystės. Каждый, кто здесь находится, мы понимаем и верим, что Бог любит нас. Kiekvienas, потому что Бог есть любовь. Esame, mes suprantame, Но я хочу сегодня поставить мylimos. Акцент на то, как нам важно сегодня быть этим некто. Bet aš noriu акцентуoti tai, kad, kaip mums svarbu būti то кашко, который сегодня называет Господа учителем, называет его благим. Kuris šiandien vadina mokytoją geruoju, соблюдает его заповеди. Vykdo jo įsakymus. Но когда Бог говорит этой душе, bet kai Dievas sako šitai sielai, оставь все, palik viską, и следуй за мной, ir sek paskui mane, вот тогда ты будешь иметь жизнь вечную. Tada tu turėsi amžiną gyvenimą. Этот некто сразу начинает задумываться. Iš karto susimąsta. У меня же большое имение. Аж ги daug turi turto. Я же материально подкован. Аж ги taip materialiai pasikaustas. Зачем мне это все отдавать в никуда? Kam man visą tai atiduoti kažkam? Для того, чтобы следовать за ним. Ir dėl to, kad sekti juo. Слава Богу, что вот это вот материальное сегодня. Шлове Дievui, kad būtent оно не держит нас. Dalykai, jie nelaiko mus. Мы не привязаны сегодня ему. Аминь. Mes šiandien neprisirišę. Оно не принадлежит сегодня нам. Jie nepriklauso šiandien mums. Мы не заберем это сегодня с собой. Mes nepasimsim. Мы оставим сегодня это все здесь. Mes paliksim juos čia. Как важно сегодня нам. Kaip svarbu šiandien mums. Приготовить сердце. Paruošti širdį. Для встречи с ним. Susitikimui su juo. Нам не нужно это сегодня. Нам нужно сегодня встать и последовать за Христом. Šitų dalykų, bet mums reikia šiandien atsikelti ir sekti paskui Jėzų. Нам нужно сегодня показать, что есть Бог. Mums reikia šiandien parodyti, kad который сегодня Dievas, дарует все новое. Kuris šiandien dovanoja visą naują. Который творит сегодня все новое. Kuris šiandien visą kuria naują. Да. Слава за тот свет, который мы сегодня имеем на самом деле. Шлове уж та швеса, куря шенен мяс туриме, ищесу. Я бы хотел бы просто коротко помолиться за то, чтобы сегодня тот свет, который мы имеем в своей жизни, мы сохранили его до конца. Kad ta šviesa, kurią mes šiandien turime viduje, kad mes ją išsaugotumėm iki galo. Чтобы на этом пути, по которому сегодня мы идем, kad šitame kelyje, kuriame mes šiandien einam, kuriuo мы šiandien не утеряли einam, его. Kad mes neprarastumėm jos. Хотелось бы, знаете, той звездочкой фосфорной, которая сегодня при свете наполняется светом. Norisi būti ta šviesa, фосфорная šviesa, kuri šviesoje свет prisipildo. Гаснет, Она, шviesa, она горит ярко. Kai šviesa gęsta, šita lemputė dega ryškiai. Пускай этого света, который сегодня есть, tegul его будет много в нашем сердце. Šitos šviesos, kuri šiandien yra, tegul jos būna daug mūsų gyvenime. Аллилуйя, Отец Небесный. Аллилуйя, Тангишкас Тевė. Я прошу и молю Тебя, Господи, Aš prašau ir meldžiu tavęs, Viešpatie, чтобы Твоего света kad tavo šviesos было много в нашей жизни. Būtų daug mūsų gyvenime.
Я прошу и молю Тебя, Господи, чтобы Твой свет, Он сегодня действовал внутри нас, чтобы посредством Твоего света всякая неправда, всякая ложь, всякая темнота была удалена от нас, будто пошалента из мусу. Прошу и молю Тебя, Господи, чтобы Своим светом Ты сегодня приготавливал нас для встречи с Тобой. Благослови всех здесь присутствующих. И пускай Твой яркий свет сегодня горит в нашей жизни. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Спасибо. Аллилуйя. Спасибо большое, Глеб. Пускай Бог вас благословит, укрепит. Вы знаете, меня как-то очень тронуло. Я просто сейчас вот после этой проповеди... Бог есть любовь. И в Евангелии от Иоанна в 3.16 сказано, что Иисус пришел спасать. Но как мир видит Иисуса, который пришел как бы судить. И мир боится прийти к Богу, потому что он ожидает осуждения. Мир боится суда. Pasaulis bijo teismo. Потому что он не знает Бога. Nes jis nepažįsta Dievo. А Бог есть любовь. O Dievas yra meilė. И сегодня говорилось о добром самарянине. Šiandien buvo paminėtas gerasis samarietis. И я просто вспомнил женщину, которую тоже поймали при прелюбодеянии. Ir aš atsiminėjau irgi taip pat istoriją iš Biblijos apie moterį, kurią buvo sugavę paleistuvaujant. Вы знаете, Господь, Жінате, Вешпац, Он любит. И, смели, и Его любовь всегда дает шанс человеку. И, Его мейлі visada duoda шанса жмогуй. И наши добрые дела, и мусу гери дарбей, которые должны прославлять Бога, куре тури пошловинти Дева, они должны исходить из любви. Я тури ищите из мейлес. Очень быстро нам хочется осудить. Мумс лабей норисе грейтей нутейсти. Подвести какую-то черту и сказать. Ну, брежьте какую-то рыбу и посаките. Ее же поймали при любодеянии. Я ги сугавось полистуваюент. Мы когда-то смотрели мультфильм про доброго самарянина. Мяс кашкада жрём фильмука пе гарый самарете. И когда там есть такой фрагмент, что когда этот избитый человек, это суму что ж могус. Перед тем из дома он собирается ехать продавать специи. Прежде чем он из дома, он собирается ехать продавать прескони. И его жена говорит, это безумие. И его жена говорит, это безумие. Как ты можешь ехать в Самарию? Как ты можешь ехать в Самарию? И она его убеждает, что это неправильно. И она убеждает, что это неправильно. Вы понимаете, можно его за это осудить, скажем, ты согрешил непослушанием. Галима, конечно, и нутейсти, посакити, что ты нусидеи непоклуздамас. Тебя предупреждали. Тогда перспею. И ты получил то, что ты выбрал. Кату пасиринкай. Дорогие мои. Бет брангей. Я хочу вам сказать одну мысль. Аш норю пасакити им свена минти. Человек. Жмогус. Его старая природа. Йосена пригимтис. Грехи. Нуодемес. Но Бог хочет. Не Девас нори. Чтобы мы. Кад мяс. Которые имеем любовь Божью. Куре турим Дева мейле. Видели прежде всего. Матитумеме вису перма. Боль в этих людях. Скаосма тося жмонесе. Которая принесла впоследствии какие-то грехи и зависимости. Курис. Ко посекме, куре было
tie, tos priklausomybės, tos nuodėmės. И Бог хочет, ir Dievas nori, чтобы та любовь, которая в нас, kad ta meilė, kuri mumyse, исцеляла его боль. Išgydytų jo skausmą. И тогда человек начнет побеждать. Ir tada žmogus pradės nugalėti. С Богом все свои проблемы. Su Dievu visas savo problemas. Я верю, что Бог нас к этому призывает. Aš tikiu, kad Dievas mus šaukia į tai. И в этом есть воля Божья. Ir tame yra Dievo valia. Церковь — это то место. Bažnyčia — tai ta vieta. Те люди должны освобождаться, kur žmonės turi išsilaisvinti, исцеляться, išgyti, подниматься, pakilti. И это все делает его любовь. Ir visa tai daro jo meilė. И Бог нас хочет концентрировать на этом. Ir Dievas nori mus koncentruoti į tai. Halleluja. Спасибо вам за слово ваше. Ačiū jums už žodį. Я сейчас хочу передать микрофон Йолантой. Ir noriu perduoti mikrofoną Йолантой. Я тоже тогда продолжу по-русски. По-русски. Да. И пока я тут буду говорить, вы можете притчи 19-17 по-русски на экран вывести? Знаете, мы сегодня так много говорим о любви здесь. Мы сегодня так много говорим о мейле, чем Дева мейле. И чаще всего с Богом бывает так, что вот поговорили, а теперь к делу приступим. С Девой ты поколбам, но поколбам, добар при рейкало ином. И я вам скажу, про какое дело. И аж посакисю, опе коки рейкало. Это время пожертвований. Ты паукоймы лейкас. Но я еще перед этим хочу кое-что сказать. Ты аж норю кайка дар посакити. У нас есть наш христианский дом. Мы стурим мусу крикщонишкус центрус на мус. И христианский дом сегодня должен платить большие деньги. И крикщонишкас на мэй я тури мокете дителюс пенигус. За аренду, за электричество, за все. Уж нуаму, уж электро, уж виска. И у них нету денег совсем. И дабар кукас нера пенигу. Потому что у них на доме, по-моему, 17 ребят, да? Nes у них 17 ребят. Там 17 vaikinų. И никто не работает, потому что нету работы. Niekas nedirba, nes nėra darbo. Jiems. Одна просьба просто, чтобы нас здесь очень много. Ir mūsų čia daug. Чтобы мы как-то откликнулись, и чтобы, если мы где-то услышим, чтобы у них оказалась эта работа, тогда мне нужно будет просить. Vienas prašymas, kad gal kas žinot, kur, kam reikia darbo, kad jiems būtų galima pasiūlyti. И, конечно, нужно помочь им, чтобы сегодня просто оплатить эти счета. Ir taip pat jiems reikia padėti, kad чтобы они не оказались на улице. Sąskaitas apmokėti, kad jie neatsidurtų gatvėje. Я не буду говорить, сколько им надо. Aš nesakysiu, kiek jiems reikia. Потому что я верю, что Господь проговорит в сердца своих детей. Prakalbės savo vaikų širdims. Потому что Он знает, сколько надо. Nes jis žino, kiek reikia. Я просто молю, Господи, проговори своим детям. Viešpatie, prakalbėk savo vaikams. Стучи просто в их сердце. Belskis į jų širdis. Господи, чтобы мы просто собрали все, что им нужно во славу Твою. Tiek, kiek jiems reikia, Tavo šlovei, Dieve. Я хочу вот обратиться ir taip pat noriu kreiptis к Библии. Это притчи 19-17. Patarlių 19-17. Благотворящий бедному дает взаймы Господу, и он воздаст ему за благодеяние его. Я хочу, чтобы мы сегодня одолжили Господу. Tiesiog mes paskolinti Viešpačiui. Я вам хочу такую историю рассказать. Ir noriu papasakoti vieną tokią istoriją. Жила семья. Gyveno viena šeima. Жена была такой христианкой, Бога боялась, Бога любила. Жмона была крикщоня, милия Дева. А муж язычник. O vyras buvo pasaulietis. И они были очень бедными людьми. Ir jie buvo tokie neturtingi žmonės. И весь их, вот все, что у них было, вот 50 серебряников. Ir tai, ką jie turėjo, 50 sidabrinių. И муж говорит жене, слушай, ir vyras sako žmonai, klausyk, давай мы эти деньги кому-нибудь одолжим. Nagi paskolinkim mes tuos pinigus. А то иначе мы их потратим по одному. O kitu atveju mes juos taip išleisim ir viskas bus. Ну и станем совсем бедными. Nes jie buvo visai skurde gyveno. И а жена говорит, ну, же мудрая, она же с Господом. Išmintinga su Dievu gyveno, tai sako. Nagi, слушай, klausyk, а давай мы эти деньги Господу одолжим. Ogi mes Viešpačiui paskolinkim tuos pinigus. И говорит, ты иди там бедным раздай. Ten, vargšams, išdalink tos pinigus. Он с энтузиазмом пошел эти 50. Paklausau žmonai, viską taip ir padarė. И 50 серебряников раздал нищим. Išdalino 50 sidabrinių vargšams. И какое-то время проходит. Ir kažkuris laikas praeina. И он говорит, слушай, ну, может, уже там погрим с твоим Богом, пусть уже вернет наконец. Клосик, покальбек су саво деву, ты гал, гражина скола. А то у нас вообще уже просто кушать нечего. Не рако вальгити намасе. Женщина в вере стоит. О, жмонес, стови тикеймо. И она ему говорит, слушай, вот где раздал?
Klausyk, kur ten išdalinai? Įdį, Bog tebe vernėt. Eik ten ir gražins tave Dievas. Nu, on pašol tuda. Ir jis nuėjo į tas vietas. A ten tolka nišiai sėdės. A ten tik tai skurdžiai, vargšai. Господи, nu, как, у кого ж из них попробовать? Ну, потребовать, чтобы долго вернули. Порекалаусь, из кош порекалаусь, как скола. И так это вот ногой землю порыл, а там один серебряник. А из тен тип кое жемя покасе, и тен раду вена седобрине пенегели. Ну, и он на эту денежку пошел, закупил хлеба, рыбки там. Майсто присыпирко, весь как реки. Пришел домой. Парио намо. Дал жене. Даве жмоне. Ну, и она там рыбу разбирает. И она там жуви пьяусто. И там камень какой-то нашла. И там кашуки акмени или рада. Дала мужу, иди, говорит, продай. Саку, ва, эйк пардок та акмени. Ну, и пошел он к купцу, или как он там называется. Пиркли, шкурты. И этот дядька на него так смотрит хитрющими глазами. Говорит, ты знаешь, сколько он стоит? Гудром и кем жюри, и саку, жинай, как ты сакмуа, каймуя. А тут ему, а ты знаешь? Вот ты жинай, это склался. Ну, и купец ему говорит, ну, ладно, я тебе вот возьми 5 серебряников за этот камень. Пиркли саку, ну, герой, поим 5 серебряников с пенегелис уж так. А он что, 5 серебряников? А он думает, что шутит, наверное, что 5 серебряников? Я говорю, а я, 5 серебряников? Ну, и тогда купец испугался, что он что-то понимает. Ну, говорит, ладно, возьми 10. Ну, герой, 10 поим. Это что, 10, что ли? Только 10. Ну, купец думает, вот попал. О, попал. Ну, и тогда этот мужчина как-то быстро сообразил, что это, наверное, дорогой камень. Говорит, ну, хорошо, дай мне 300 серебряников, и я уйду. Этот вирус его супрато, как че, галбут, брангус, как мой, и сказал, 30 дока. 300. А, 300. Ну, и вот этот купец с радостью, да на тебе эти 300 серебряников. Перклис отдавим 300. И ушел он. На радостях. Я к чему это сказала? Грижу, что дал-то 50 серебряников Тыги, Богу. Уж, намару, а Бог ему вернул 301. Как Дева я вам грижу 301. Так что, знаете, ну, мы же с Богом одолжим ему сегодня и поможем нашим ребятам. Тыги, подесим мусу, и у нас будет две корзины. Красная корзина. Это будет на наш христианский дом. Все, что мы туда соберем, пойдет ребятам, чтобы они оплатили свои счета. Синенькая же. Меленая скрепчалис. Будем собирать для церкви. Бажничей. Потому что церкви тоже нужно платить за эти все помещения и оплачивать счета. И вы знаете, что я отвечаю за деньги. И там вот, в общем, надо жертвовать. И там жертвовать кот. Вот. Поэтому я больше говорить не буду. А что говорю, не окольбеса? Но вы знаете, если сегодня произойдет чудо, то я в следующее воскресенье вам посвидетельствую. Потому что до сих пор чудеса происходили. И только благодаря вам, вашим сердцам, мы оплачиваем все время. У нас нет никогда долгов. Обмокам виска и не турим сколу. А знаете, а когда мы платим, мы славу возносим Господу. На слове отнешем Девы. И у нас сегодня прекрасная возможность. Просто сделать что-то. Тесё кашка подарите. А слава будет ему. О, ям бу славе уж ты. Все, несем.
Viešpatie, mes laiminom šitus paukojimus, Dieve. Viešpatie, mes tiesiog visą širdimą aukojam dėl tavęs, Viešpatie, dėl tavo šlovės, Dieve. Ir mes laiminam kiekvieną šitą pinigėlį, Dieve, ir padaugink, Dieve, taip, kad būtų viskas, ką mes surinkom šitam krepšelį, Dieve, kad užtektų mūsų broliams susimokėti už sąskaitas, Dieve. Ir palaimink, Viešpatie, kiekvieną, kuris prisidėjo, Dieve, ir kiekvieną, kuris negalėjo prisidėti, Dieve. Palaimink į apšį, kad kitą kartą jis būtų dosnus ir galėtų, Dieve, aukoti. Mes dėkojam tau, Dieve, ir surinkom viską tavo šlovė, dėkojam tau, Dieve. Ir, Dieve, mes tikrai kitą sekmadienį, Viešpatie, aš liūdysiu, Dieve, tavo stebuklus, Dieve, Jėzaus Kristaus vardu. Amen. Šo rytas nuostabus, prisikėlė Jėzus Dievo sūnus. Jis prisikėlė iš mirties, nes jį negalėjo nugalėti. Jis gyvas, jis gyvas, jis gyvas ir jis yra čia. Jis gyvas, jis gyvas, jis gyvas ir jis yra čia. Štai išaušo rytas nuostabus, prisikėlė Jėzus Dievo sūnus. Jis prisikėlė iš mirties, nes jį negalėjo nugalėti. Jis gyvas, jis gyvas, jis gyvas ir jis yra čia. Gyvas, jis gyvas, jis gyvas ir jis yra čia. Jis gyvas, jis gyvas, jis gyvas, jis gyvas ir jis yra čia. O Jėzu, šlovinam tave, o Jėzu, šlovinam tave. O Jėzu, šlovinam, o Jėzu, šlovinam, o Jėzu, šlovinam tave. Jis gyvas, jis gyvas, jis gyvas. Jis gyvas ir jis yra čia. Jis gyvas, jis gyvas, jis gyvas ir jis yra čia. Jis gyvas, jis gyvas ir jis yra čia. O Jėzu, šlovinam tave. O Jėzu, šlovinam tave. O Jėzu, šlovinam, o Jėzu, šlovinam, o Jėzu, šlovinam tave. Brangiai, nauja informacija, ne visai nauja, tik šiek tiek pasikeičia.
jau iškabinta skelbimų lentoje, bet dar noriu ir pasakyti žodžiu, kad galima pildyti deklaracijas dėl 2% pervedimų bažnyčiai. Paremkime Dievo namus, duokime maisto, kad būtų čia visiems užtektų. Taip pat maldos kryptys išlieka dėl Biblijos mokyklos, ta pati maldos kryptys vasario mėnesiui, dėl inkaunterio, tai yra atsimainimo seminaras. Ir šiandien žodį abu kalbame apie tai, kad mums reikia susidurti su Dievu, susitikti su Juo, prisipildyti tą šviesą, keistis, atsimainyti ir atgyti jame, kad mes įsišaknytume gerai, sustiprėtume jame, apsivalytume ir sektume Juo mūsų viešpačiu. Taip pat užlieka malda už mūsų pastorius, už jų šeimas, lieka malda už vienybę ir meilę bažnyčioje ir prisideda nauja maldos kryptis, tai už reabilitacijos centrus, už reabilitacijos namus, kad viešpats iš tikrųjų atsakytų, patenkintų poreikius, kad gautų vyrai darbus visi, už tai melskime, stovėkime labai stipriai maldoje. Taip pat primenu, buvo jau ir mes meldėmės dėl to ir dabar jau data išlieka ta pati, vasario 26-28 diena bus mūsų atsimainimo seminaras. Po to dar bus detalesnė informacija paskelbta. Kaip ir viskas. Ai, šiandien maldos mokykla bus truputėlį anksčiau, kadangi anksčiau baigėme, tai anksčiau ir pradėsime 11:30, 13:30. Kovo mėnesį jau buvo irgi apie tai minėta, kad bus Biblijos mokykla ir kad jau galima užsirašinėti į Biblijos mokyklą. Pas Jolantą. Jolanta užrašinės ir jau melskitės, kad galėtumėt išvažiuoti. Visi melskimės dėl to ir užsirašykime pas Jolantą į Biblijos mokyklą. Ačiū Jums. Būkit palaiminti. Ačiū, Valentina. Аллилуйя. И я буду говорить по-русски. Ну, ничего страшного. Дорогие братья, сестры, Иисус сказал, придите ко мне все. Все, кто нуждается, все, кто обремененные. Иисус имеет жизнь другую. И Господь хочет себя сегодня этой жизнью одарить, познанием Бога, чтобы каждый человек спасся. Тот, кто не знает Бога, тот идет в погибель, тот уже идет в смерть, в ад. Но Бог хочет сегодня всех спасти. И я сейчас хочу обратиться к людям, которые есть среди нас, которые еще не приняли в свое сердце Иисуса Христа как своего Господа, которые хотели бы принять, которые хотели бы сегодня здесь отдать свою жизнь Господу. Господь говорит, я есть пастырь добрый. Господь говорит, пастырь добрый ложит жизнь свою за овец. Он положил жизнь за тебя и за меня. Когда Он умирал на кресте, это не было бессмысленно. Это была отдана жизнь за тебя и за меня. Евангелие от Иоанна говорит, что нету больше той любви, если кто душу ложит за друзей своих. И Иисус говорит, вы друзья мои, Бог пришел к человеку и называет его другом. Хочешь ли ты сегодня быть другом Бога? Хочешь ли ты сегодня Богу отдать свою жизнь? Хочешь ли ты сегодня довериться Богу?
Хочешь ты сегодня, чтобы Бог победил твои проблемы? Может, как эта женщина, о которой я сегодня говорил, которую поймали при прелюбодеянии, ее должны были убить, потому что по закону ее надо было убить, потому что она согрешила, ее нужно было бросить камень, чтобы она умерла. И она знала, что она совершила. Она знала, что ее поймали. Она знала, что ее ждет уже могила. Она знала. Но когда ее привели к Богу, к Иисусу Христу, Он сказал: «Я не осуждаю тебя». И Он сказал: «Прощены тебе грехи твои». Она получила жизнь как подарок, хотя она должна была получить смерть. Но Иисус говорит: «Я забрал твою смерть, чтобы дать тебе жизнь и дать жизнь с избытком, чтобы ты жил в победе, чтобы эти духи, которые тебя мучили, чтобы они тебя не преследовали, чтобы ты стал учеником Иисуса, чтобы ты постиг со всеми святыми, какой благ Бог». Бог не хочет, чтобы ты жил в выживающем, проблемном уровне. Бог хочет, чтобы ты наслаждался Его совершенством. Дорогой брат, дорогая сестра, если ты сегодня здесь, я хочу вас призвать. Это твой день, это твой шанс, когда ты можешь подружиться с Богом. Бог, который создал тебя. Бог, который делал тебя уникальным. Бог, который вложил в тебя все самое, что имел большее, что Он мог только сделать. Потому что самое супер творение у Бога – это человек. Библия говорит, что человек создан по образу и подобию Божьему. Ты есть образ и подобие Бога. И Бог хочет тебе показать, что тебе принадлежит. Что Он для тебя имеет? Какие богатства благие Он имеет для человека? Бог хочет тебя сегодня найти. Он хочет тебя коснуться. Если есть среди нас такие, я прошу вас, поднимите руки. Те, кто хочет отдать свою жизнь Господу. Аллилуйя! Аллилуйя! Ребята, те, кто не принял Иисуса Христа, я вас приглашаю сюда, чтобы мы совершили молитву покаяния. Есть такие? А были? Где-то были. Нету таких среди нас? Это твой шанс. Пускай Господь тебя благословит. Пускай Бог тебя укрепит. И знай, что Бог, Он за тебя. И Он ожидает. Все зависит в твоем решении, в твоем посвящении. Все зависит, какова воля твоя. Бог дал нам свободную волю выбирать или быть с Богом, или идти в погибель. И если мы выбираем Бога, Бог дает нам силы быть все время с Ним. И за это Ему вся слава. Аллилуйя. Аминь. Gerai, tada mes dabar baigsim mūsų susirinkimą ir, brangieji, mes laukiam jūsų pusė dviejų čia, bus maldos pamokėlė. Ir mes šiandien tikrai gerai melsimės. Mes šiandien gilinsim į šventosios dvasios pažinimą. Ir tikrai Dievas nori laiminti jūs, stiprinti jūs, nes jūs esate jo Man jau trūksta žodžių. Nes jūs esate jo vaikai. Ir jis nori kartu su jumis kurti. Jis nori nešti evangeliją. Jis nori nešti meilę. Ir jūs esate tie indai. Taigi, brangieji, būkite palaiminti. Ir laukiam jūsų čia pusė dviejo. Viešpaties Jėzaus Kristaus malonė, Tėvo meilė ir šventosios dvasios bendravimas te būna su mumis visais. Amen. Būkite palaiminti.
ten gerai.